За основу пісні «Баллада о матері» взята історія з життя. Поет Андрій Діметів почув її, відпочиваючи на Кавказі, у матері син не повернувся з війни, а мати все одно сподівалася, що він залишився живий. У 1974 році ця пісня була визнана піснею року. Співати її дуже складно. Чому ви це зрозумієте, коли прослухаєте вірші? для инстализации песни «Баллада о матери» на сцену запрошиваемый 7 Б-класс. Нашего брата, который откуда двигается. На тему войны написано немало стихов. Свою первую музыку молодой Евгений Бордына написал именно на стихотворение стихотворения Балада Ама. Песня моментально нашла отклик от шикарного слушания. И сейчас я скупала, просто невозможно. Прошло много лет, а эта песня так же открылась. Ведь так не хочется никаких вопросов лет каких-либо потерять матери всегда Остарела мать за много лет, но вестей от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. Но на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Много, так-то Сколько их в то дальнее село мальчиков без уст не пришло. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал. Кто познал войну, и кто не знал. Перед горь трудно было под... Перед горькой памятью людской Разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг И пронесся материнский крик. Аликей! Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой, Стала мать прикрытия за собой. Все боялись, вдруг он упадет, Господи. Кричал Кричали земляки, просили, Сын, сын остался жив, просит мать о сыне повторить. Снова вот в атаку бежит. Жив, здоров, не ран, не убит. Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Дома все и чудилось кино. Ждала вот сейчас в окно, посреди тревожной тишины, постучится сын ее с войны.